Так, ошибка Е15 Bosch. Вот эту ошибку, чтобы ее исправить, нужно снять эту крышку, после этого снять эту крышку, там еще металлическая пластина, ее снять надо. И как бы поплавок такой, если вода накапливается, получается, поплавок всплывает и давит на кнопку. И эта кнопка реагирует и выдает ошибку. Я сейчас попробую простым способом, просто без там раскручиваю без ничего. Просто переверну и так, чтобы эта жидкость вытекла. Чтобы не раскручивать. Пониже сделаю, да, вот так вот. Сейчас посмотрим. О, потекло тут конкретно. Вот видно, да, здесь жидкость вытекла. Я надеюсь, это та же самая жидкость, что и нужно было. Так, сейчас мы включим розетку сюда. О, вуаля! Не надо ничего раскручивать. Выключается, включается. Все, упростил себе работу. И вам тоже. Надеюсь, кому понравится. Так, вот такая история. Осталось просто протереть, можно сказать. Так что пользуйтесь. Так, на всякий случай 3 секунды ресет. Включаем. Включаем. Все работает. Поставим, чтобы она промыла.